была довольно я думаю интересна как для зрителей так и для баскетболистов первая половина очень серьезная борьба как и под кольцом так и в поле на вторую мы более вышли собранное считаю и более добавили в агрессии за счет этого и получился такой результат а, в принципе можешь характеризовать э, последний период последний какой период ну четвертый период еще чего за счет агрессии, более собранности и концентрации как в нападении, так и в защите, и больше мы начали идти на чужой щит на подбор, так и на своем. За счет этого, я думаю, и дожали, и уверенно довели дело до конца. Спасибо. Спасибо. Здравствуйте, давно не был в Черкасах, очень приятно, всегда атмосфера баскетбольная. И всегда такие игры тяжелые у меня получаются здесь. И в основном виграю. И, что сказать, сегодня команда Черкасов доказала, что да это не команда одного вина Соломона. Команда с характером, где люди борются, стараются. Играли сегодня на одном высоком уровне. Понятно, не хватило силы от Панченко, Адина, Провога, Nerušana Gruzilija je ta njevo djela da bi on organizirao igru i za što je to mi uspjeli dobiti rezultat. U srano malaci, ja sam za komandi, kada uvidjeli pred igru, znate ga, gotovite se na komandu, smotrimo igru. koliko vremena je smi, kada pozačara igrali u Mariupolju, prijehali doma srazu, znači, bez trenirovki, včera prijehali zdjes i, i bukvalno čeravičenja te nevoke utvrnja i ad, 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 video analiza, video Jer smo ta analiza svodi eto, sve na, na solomu, na igra solomu, na e, uh, posljednje igra 37-u, čitam 20, znači apsolutno lider komande i znači gotoviš se sve na dno, a potom drugo je. Ne mogu se zatek, a boljšo je kandikar dla komande Čerkasin, to no tože na mnogo gotoviš se preko druge komande. U meni je bil prekrasni primer prošlo godine. Igra u krivom rogu s Donetskom, u meni je vipali tada Luis Kinante osnovno je razigrivaoći i Jurica Žuža osnovno je peti numer. I opšte je vigrali spokojno Doljec, opšte sama je Ljoka, mislim sama je. Adna od samih Ljokih pobjede s stak, takoj komandom. Po me ja predoprežavam komandu da bude žusko, da ljudi budu pokazuvati svoje mestarstvo, svoj urovin i ja doma bila je bila oće interesna taka igra. Zašičali se i mi oni na visokom urovinju i na koncu mi smo kak favoriti в этой сегодняшней игре, где не было Соломона на концу заслуженного игры. Это мой какая быстренькая анализ. Нет вопросов. Спасибо большое, победу. Саша, традиционный вопрос. Комментарий сегодняшнего поединка. Играли сегодня с действующим чемпионом, с командой, которая на первом месте находится настраивались как могли, не было Соломона, лидера команды, но боролись, были настроены на борьбу. Я думаю, что не хватило нам просто ротации игроков, и в конце усталость сильно сказалась из-за этого такой результат. В принципе, если бы были бы игроки, можно было зацепиться и можно было эту игру сегодня выиграть. сегодняшний поединок. Э, в принципе, скажем, меня даже немножко удивил и порадовал тем, что многие считают, что это команда одного игрока. А сегодня мы доказали, что это не команда одного игрока, а просто команда, которая может играть и может бороться на равных. К сожалению, не все 40 минут даже чемпионом Украины, которым является на сегодняшний день Будивельник. Жаль, что просто физических сил не хватило в концовке. Где-то глупые ошибки и просто нас додавили на классе. Удивительный, нас просто додавил на классе. Вот. Но я думаю, что мы выглядели как команда и боролись. Боролись три четверти просто на равных. Бонус в двух американцев перед игрой. Это много. Это много. Не, нечем перекрыть было просто. Нечем. И неким. Какая ситуация со как здоровьем у двух американцев? Ну, Вилл Соломон буквально вчера просто он пришел на тренировку с температурой 38, у него гнойная ангина, его сегодня завезли в госпиталь, посмотрели, без шансов он вывалился. Он на неделю, я думаю, так точно. Вот. И Джейсон Ногу подвернул, думаю, тоже приблизительно 6-7 дней его восстановления, не меньше. Так что немножко в усеченном составе. Хорошо, что сейчас есть пауза. К сожалению, нет календаря. Поэтому я даже не знаю, когда будет следующая игра. Тем более не знаю ни с кем, как готовиться. Но пока пару дней паузы есть, может быть, что-то прояснится ситуация. А, вот, все тут отметили, что это не команда одного игрока. Вот, а, тогда такой встречный вопрос. Почему, а, когда Соломон на площадке, бывает такое, что он вводит мяч на 20 секунд и в итоге по не забивает, например, из-под кольца. Ну или забивает, набирает 37 очков и команда проигрывает. Нет, когда он набирает 37 очков, команда выигрывает. А когда он набирает 32, может не хватить. поэтому. Все игроки задействованы, то есть они в ротацию идут, вопрос как игрок вошел в игру, почувствовал ритм, почувствовал темп. Сегодня ведь сегодня состав тоже был усечен, их не так много играло, 7-8 человек играло, то есть прятаться за, за чьими-то спинами возможности не было, поэтому они старались, упирались. Я рад, что выглядели как баскетболисты, мне это порадовало, честно скажу. То есть она что Соломон играет. Я думаю, если когда он играет и играет хорошо, то счет на табло не минус 12, а хотя бы плюс сколько угодно. Очко 2-3-5. Меня устраивает.